Здравствуйте! Вы смотрите «Вестник Русского географического общества в Республике Башкортостан. И я его ведущий Рустам Сиразетдинов. Недавно прошло вручение удостоверений новым членам Русского географического общества. Причем вручал их сам заместитель исполнительного директора РГО, директор департамента регионального развития Сергей Карлыханов. Он находился в Уфе по приглашению организаторов форума «Международная неделя бизнеса-2020». В своем плотном графике пребывания в столице Башкортостана Сергей Карлыханов нашел время, чтобы выполнить почетную миссию. Булатов Альберт Мударисович. Поздравляю вас. Нухова Ирина Константиновна. Еще билет 20 человек. Да. Я раз ехал специально, вот вез коробочки. Это, честно сказать, да. Да, но тут, если посмотреть, здесь и устав, и определенные такие эксклюзивные открыточки от Русского географического общества. Там, да, Никифорова Наталья Олеговна. Поздравляю. Спасибо. Да. Горбунов Василий Васильевич. Поздравляю. Спасибо. Ну что ж, вот на, так скажем, символично, да, некоторое количество людей мы поздравили. Мне очень приятно, что я также в этом поучаствовал. Укрепилось наше отделение в Республике Башкортостан. Также дипломы и специальные жетоны получили участники проекта «Башкирская кругосветка». У нас есть проект Русского географического общества «Башкирская кругосветка», и они получают вот такой жетон. Спасибо. Кстати, в этом году число участников проекта выросло в сравнении с прошлым. Башкирскую кругосветку совершают целыми семьями на автомобилях, на мотоциклах и даже на велосипедах. Мы объехали все точки на машине на своей личной. Узнали вообще чисто случайно, ехали на гору и увидели посреди леса стоит столб. Решили остановиться, сфотографироваться. Прочитали, что на нем написано. Оказалось, что это центральная точка Башкирии. В интернете выложили фотографию, начали расспрашивать, что и как. И кто-то из друзей, знакомых скинул ссылку. Начали углубляться, оказалось, что за это еще и призы дают, и что таких точек много. Объехали мы их, наверное, в совокупности месяца за 2. Самое интересное, наверное, было посетить южную точку. Как оказалось, там природа совершенно отличается от того, что мы здесь привыкли видеть. Такие прекрасные там были степные, как это, барханы, наверное, можно назвать. Это очень было красиво, я была впечатлена. И вообще ни разу не пожалели, что так далеко мы решили заехать и увидеть, что у нас Башкирия, оказывается, не только сосновыми лесами богата, но еще и такая разнообразная природа встречается. В прошлом году мы с друзьями прошли первый этап Уральского барса, и когда пришли на вручение в соседнее здесь здание, в актовый зал, там перед нами вручали вот про башкирскую кругосветку. Я тогда еще смеялся насчет названия, полез читать, что это такое, и вот узнал, что есть такие точки, и интересно просто туда съездить. В принципе, я каждый год стараюсь на несколько дней, когда вот совмещаются какие-то большие выходные, на мотоцикле ехал, выезжать вокруг Урала, вокруг Уральских гор проехать, а тут разные районы. И решил вот в этом году одним днем попробовать проехать их все, но не получилось одним днем, поэтому за 2 захода. Больше всего мне запомнилось, на самом деле, огромное поле подсолнухов около западной точки. Я ее там где-то часок искал, наверное, как до нее добраться. И вот перед въездом в эту деревню, которая находится около этой точки, есть огромное просто поле подсолнухов со стороны Татарии. То есть я еду и просто я вижу впереди только подсолнухи, больше ничего. Останавливаюсь, смотрю назад, то же самое. Вот для меня это было такое самое удивительное. Причем там дорога такая сквозь поле проходящая, как в фильмах бывает. Так там было.
Общаясь с участниками встречи, активом регионального отделения РГО и новоиспеченными членами, директор департамента регионального развития Сергей Карлыханов дал высокую оценку деятельности отделения в последние годы. Конечно, приятно осознавать, что в Республике Башкортостан у нас сильное отделение с исполнительной дирекцией, с руководителем, которого еще поискать по всей стране. Без ложной скромности, я вот прямо говорю это. Что касается вообще и федеральной повестки, и повестки, которая в этом году особенно актуальна, на самом деле, вот только что сейчас мы там с панельной дискуссией вместе с главой республики находились, и сейчас продолжается мероприятие. Но, честно сказать, несмотря на сложный 2020 год, конечно, повестка экологическая, повестка туризма, она просто красной чертой фактически через все органы государственной власти проходит. И, конечно, РГО в этом плане, как-то мы шли на самом деле на опережение. Когда у РГО уже есть, Аскинская пещера, когда РГО понимает, что спелеотуризм в республике – это перспективное направление. Сейчас я об этом сказал с большой сцены на международном уровне, и на самом деле в Ростуризме также онлайн участвовали, в общем-то, люди, принимающие решения, кивают о том, что да, если будет спелеотуризм в Башкирии развиваться, это будет поддержана и грантовая история именно с Ростуризма. У нас есть задача на самом высоком уровне поддерживать спелеотуризм, но это буквально одна часть, то, что наше отделение на опережение, так скажем, срабатывает. Это первое. Второе, конечно, я абсолютно ничего от себя не придумываю. Некоторое время назад, когда здесь у нас произошла и смена руководства, Салават Алгач возглавил, наш медиадепартамент говорит, а что, говорит, у вас в Башкирии произошло? Я говорю, а что такое? Их, статьи на сайт, их вообще мероприятия, они, настолько стали качественно не только подготовлены, на самом деле нужно признать, да, неплохо и было до этого, но эта подача, мы же с вами прекрасно понимаем, если нет видео, фото, сопровождения, описания качественного текста, то, можно сказать, мероприятия не было, проекта не было. Сейчас это все знают, что один из лидеров в этом вопросе – это Башкирская республиканская Катя у нас, это 2 человека, один напишет, второй снимает, благодаря им. О новых проектах регионального отделения, о реализации грантов директору департамента сообщил председатель Башкирского регионального отделения РГО Салават Сагитов. В этом году провели, на следующий год тоже будем проводить онлайн-диктанты, малогеографические, по Башкирии, этнографические. На следующий год мы запланировали проведение арктического диктанта. И там еще какой-то 4 диктанта будем, экологический диктант еще, 4 диктанта будем проводить. Особенно экологического для школьников проводили, интерес очень большой. Мы с Министерством образования делали, так что будем продолжать работу. Но есть чем похвастать. Вы знаете прекрасно, у нас и гранты, и, самое главное, это президентский грант, на 6 миллионов. Это и гранты РГО непосредственно, и гранты главы, у нас по исследователям. Так что неплохо мы в этом году по гранту тоже поработали. Надеемся, в следующий год также работать. Кстати, сразу же после встречи директор департамента регионального развития встретился с председателем попечительского совета Башкирского отделения РГО, главой Республики Башкортостан Радием Хабировым. В уходящем году на территории геопарков Янгантау и Таратау начата научная работа по исследованию последствий глобального изменения климата. Для этого, благодаря гранту РГО, были приобретены специальные дорогостоящие приборы – дата-логеры. Эти приборы позволяют ученым постоянно измерять температуру и влажность воздуха. По этим данным проводится анализ в определенном временном отрезке. Особенно важно, что дата-логеры можно использовать в разных типах биоценозов – в степи, в лесу и так далее. Наша республика имеет успешный опыт в организации 2 геопарков. Геопарк Янгантау уже является глобальным геопарком ЮНЕСКО, и геопарк Таратау в этом году подал заявку на вступление в сеть глобальных геопарков ЮНЕСКО. Задача геопарков – это не только туризм, но и научные исследования и образование. В первую очередь с участием детей, которые живут в этом регионе, где находятся геопарки, которые живут на территории геопарков. В этом году, благодаря гранту Русского географического общества, на территории 2 геопарков
начата работа по исследованию глобального изменения климата. В эту работу включают в себя не только онлайн-лекции и лекции офлайн с участием детей, которые живут на территории геопарков, но и научную работу. Для проведения научной работы были закуплены вот такие приборы. Они называются дата-логеры. Очень важно, что в этой работе главными нашими помощниками являются дети. Стартовала эта работа с участием детей из движения юных геологов Республики Башкортостан. Очень активно помогают дети из детского экологического центра «Росток». Большое участие принимают дети, которые живут на территории геопарков Янгантау и Таратау. Уже стартовали лекции в геопарке Таратау для детей села Урман-Бешкатак. Мы прочитали лекцию об изменении климата и разных возможностях его изучения. И далее, поскольку история с эпидемией несколько поменяла сценарий, будут продолжаться эти лекции в онлайн-режиме и для детей из геопарка Янгантау, и для Таратау тоже они будут продолжаться. Этим людям не страшны лютые морозы и ледяная вода. В погоне за своим призом они готовы преодолеть километры водной стихии. На реке Уфа прошел традиционный зимний фестиваль подводных охотников. Ежегодно этот фестиваль собирает десятки спортсменов-любителей из нескольких регионов. Но на этот раз из-за пандемии соревнования решили провести в усеченном составе. Участникам не помешал даже 20-градусный мороз. Утепленные гидрокостюмы помогают ненадолго, поэтому с переодеванием лучше не затягивать. Как только дан старт началу соревнований, участники спешат зайти в воду. Кстати, Павловка – это одно из немногих мест Башкирии, где можно заниматься подводной охотой. Чуть выше по течению находится гидроэлектростанция, поэтому этот участок реки не замерзает даже в самые суровые морозы. Когда на улице минус 20, в воде относительно комфортно, плюс 4. Но, тем не менее, даже для подготовленных спортсменов зимняя подводная охота считается экстремальной. Зимняя подводная охота отличается. Прозрачнее вода, рыбы больше, интересней. Ну и в то же время в межсезонье заниматься есть чем. Тут главное участие. Результаты могут быть не очень велики. Дело не в результатах, дело в участии. Это хобби. Маршрут охотников 5 километров от плотины водохранилища вниз по течению. Чтобы пройти его, у участника есть 3,5 часа. Но если замерз, то можешь закончить дистанцию раньше. При этом скорость прохождения дистанции не учитывается. Главное – улов. В зачет идет самая крупная рыба. Судак. 840 грамм. В предыдущие годы на фестиваль собирались несколько десятков участников не только из Башкирии, но и из соседних регионов. Но в этот раз на турнире только местные. Организаторы надеются, что весной эпидемиологическая обстановка позволит провести более масштабные соревнования. Продолжат нашу программу фильмы призеры 23-го открытого фестиваля «Туристские хроники-2020». А я с вами прощаюсь. Берегите себя, своих близких и окружающий нас мир. До свидания.
кого-то связки, и для команд будет немножечко, ну, вот как бы, вот для команд. Это же соревнование, поэтому не обязательно делать все медленно, можно делать все быстро. Ну, так. Илья, потом я что делаю? Смотри, давайте вот с этой веревкой. Гульнара, в сторону, сейчас команда побежит. Команда готова? Спеши, да. Юля, готова? Готово. Готова. Готово. Готовы, Ирик? Выбери страховку. Выбери страховку. Понял! Волочение запрещено! Давай, парни! Блин, я сел ноги себе разобрал. Что переждёниваешь так долго? Я сделаю. Разверни только её. Давай. Офигенно. Столько адреналина, столько счастья. Все нормально, хорошо, можно быстро. Давай быстрее. Руки. Нереальные крутые ощущения. Спелихи! По времени они прямо самые молодцы. Просто нравится давать интервью, в основном потому, что пока ты даешь интервью, ты можешь не делать. Да, можешь не собирать вещи, там флаги не собирать, потому что ты действительно занят. Мы популяризируем горный туризм. И, в общем-то, тут не до шуток, все серьезно. И рука друга, и нога друга в кошке. Человек совсем не хочет собираться. Мелькает таким калейдоскопом в наших воспоминаниях.